Непобедимый мэр, ты знай, что не один. С тобой, Аргей, ты непобедим. Душа порой на части рвется, но знай, она сильна и не сдается. Мы часть тебя, и ты частичка наша, и за тебя готовы выпить горя чашу. Болеем, плачем и грустим, но мы тебя не отдадим. Тем, кто считает себя вправе быть в законе, решая судьбы каждого из нас, а сами за спиной сгибаетесь в поклоне, от страха перед дьяволом, кто вас же всех перепродаст. Мы знаем, шор для вас угроза, ведь всех вас переплюнет, господа. Над небом вашим будут грозы, и впредь не нанесете вы вреда. Но неужели родились без чести вы, позорите сограждан вашей же страны? Очнитесь и задумайтесь о том, что Божий суд настигнет вас во всем. Но неужели, Бога ради, важнее вам ада и счастье, чем боль в глазах у старика, кто проживает жизнь в долгах? Услышьте голоса детей, они не врут, они мудрей. И женщин вы услышьте крик, да апогея он достиг. На факты вы в глаза взгляните, Аргеев наш вы посетите. Поговорите там с любым, и скажут все, как шор любим. Он слово дал, слово сдержал, и никуда не убежал. Реформы все он воплотил, в реальность, не жалея сил. Какие? Ну, знаете вы сами. Такого мэра не было годами, чтоб город жил и процветал. Возвышен он на пьедестал. Вас это гложет? Извините. Но шора нам, прошу, верните. Хотя вы трусы, нам не знать, достойными вас не назвать. Вы так слабы, а мы, Аргеев сила, нас не сломать и волю нашу не сломить. А вас тяга к деньгам убила, и вам, я знаю, даже нечем возразить. Шор не один, и вместе с ним мы будем, и вас, надеюсь, мы разбудим. Услышьте крик души живой. Илон Шор, мы...